Вы на канале Технокарта, с вами Антон. Сегодня рассмотрим видеокарту RX 580 в игре Horizon Forbidden West на всех настройках в 1080p. Ну что ж, мы начинаем. Посмотрим, что выдаст эта RX 580 в Horizon. Давайте посмотрим настроечки. У нас Full HD, без методов масштабирования, с сглаживанием и при этом самые низкие настройки. Но надо сказать, что уже этого хватает, чтобы, по крайней мере, ну хоть как-то играть. Да, это типа не очень круто, потому что вот FPS проседает 40. Вообще все зависит от того, куда мы смотрим. На пустое небо хорошо. На насыщенные джунгли плохо. 37. Я просто боюсь, что в итоге станет совсем неиграбельно, но мы сейчас проверим. У меня еще нету, к сожалению, лекарств, поэтому практически нету. Как бы битва не оказалась короткой. Ну, их тут всего парочка. Вот, в общем, на самых низких настройках играть со скрипом, ну, можно. Это довольно интересно. Вы хоть представляете, как давно выходила RX 580? На самом деле у меня вообще стоит так называемая 580-2048 SP. То есть, по большому счету, это фактически как 570. И вот 570 в 24 году, а вообще 570 это своего рода как 4070. 4070 это вообще там, ну, можете представить, да, как давно они выходили. Во времена, когда еще никакими трассировками лучей не пахло, никаких RTX еще не было. Попробуем перейти на настройки повыше. На самом деле, вот самые низкие настройки, конечно, тут вообще ни теней, ничего нету. Поэтому как игра отреагирует, если мы включим настройки выше? Может быть, даже средние настройки. И попозже мы попробуем еще как-то это исправить и FPS поднять. Давайте посмотрим. Так, у нас низкие настройки вместо самых низких. Разницы, честно говоря, практически никакой нету. Ни по FPS, ни почему. Вот так вот у нас работают низкие настройки. Думаю, что нет смысла на них останавливаться, потому что разница, по-моему, вообще никакой нет разницы. В скорости работы между очень низкими и низкими, а эти явно лучше. Давайте сразу перейдем на какие-нибудь хотя бы средние. Средние сильно меняют. Итак, у нас средние настройки качества. У нас прям улучшились текстуры, добавился объем, добавились тени, освещение. В общем, это уже совсем другое. Интересно, что все роботы сюда пришли ко мне. А и вот FPS, по сути, как был, так не особо и изменился. С этим мы вручную разберемся. Ну что ж, ребят, я не знаю. По-моему, принципиально ничего не меняется от выбора настроек. Конечно, здесь местность другая. Там местность была другая, соответственно, еще была ночь. А в ночи, видимо, из-за объема освещения какого-то, может быть, и по-другому все. По воде он не будет бегать, да. У меня просто ни жизни, ничего нет вообще. Надо его снять, чтобы не надоедал. Он там вообще, по-моему, застрял. Узлик. Ничего себе, как оно промахнулся-то так. Хорош. Так, в общем-то, продолжаем в другой местности, но на средних настройках все равно игра идет, я считаю, для этой видеокарты просто шикарно. То есть я-то думал, проблема будет такая, что вообще не сделать настройки ни повыше, ничего. Но разницы, честно говоря, большой нет. Можно играть и на средних настройках, а это визуально уже совсем другая игра. Давайте не будем отказывать себе в удовольствии и включим высокие настройки. Должен же быть провал где-то. Высокие настройки. Да, вот оно наконец-то пришло. 30 кадров у нас вместо там 40 с лишним. И проседает 27.
34, 33, но здесь уже могут быть просадки большие. Меньше 30 кадров на высоких настройках. 28, 27. В общем, играть так, конечно, будет невозможно. Практически. Вот, и с этим нужно уже будет что-то делать. И мы сейчас будем смотреть и включать FSR. Перед этим поставим максимальные настройки качества, но у нас уже здесь уже 26 кадров Full HD. Это, конечно, совсем уже не густо. Но я не обещаю, то, что мы из этих 20 кадров сделаем 60, но из средних я думаю, что мы сможем сделать что-то интересное. Но давайте пока на этом остановимся. В том плане, что начнем что-то менять. Что-то менять мы можем, по сути, только одно. Мы вначале можем отключить сглаживание полностью. Дало ли нам это что-то? По-моему, ничего не дало. Картинка стала вся рябить. Кадров, по-моему, вообще не прибавилось. Может быть, один. Поэтому давайте сразу просто перейдем к эффектам масштабирования. FSR 2, баланс, почему нет? Давайте сразу баланс. Так, лучше не стало, да? Стало хуже. А видеопамяти у нас не хватает, судя по всему. Посмотрите, 7,5 гигабайт видеопамяти из 8 занято. В режиме баланса. Интересно. Никакого увеличения скорости у нас, по сути, нет. Был 24 кадра, стало 23. Если мы уберем текстуры до, например, средних, то, ну, тоже нас это не спасает. 28 кадров, 29. Ну, то есть получше, типа, но все еще это не играбельно с учетом того, что все это будет проседать. Вот, ладно. Я думаю, что мы не сможем сделать из этого играбельный какой-то режим. Ну, просто ради смеха включим ультропроизводительность. Мы, опять же, разницу видим не такую существенную. При этом каша, конечно, здесь во время движения, не знаю, заметно ли это будет по видео, но во время движения каша из артефактов. А во время статики все замыленное. В общем, как-то так это выглядит. Нет, я думаю, нужно попытаться найти какие-то рабочие режимы. Рабочий режим, в моем понимании, будет выглядеть таким образом. Мы ставим здесь, ну, хотя бы все тот же баланс. В графике мы снижаем на средние настройки. И смотрим, что у нас получается. У нас получается 40 кадров. 48-50 кадров. 48. Ну, то есть нам не очень много дает FSR, судя по всему. Но теперь нам хватает видеопамяти. Уже 6,2 занято. То есть картиночку мы себе урезали, но я думаю, что кадров 10 мы примерно получили. 7-10 кадров. Мы же уже бегали на средних настройках, и было около 40 кадров. А сейчас у нас он 50 кадров. Если честно, я удивлен, как эта игра идет на RX 580. Потому что я думал, что будет у нас, как только я включу, Full HD будет просто около 30 кадров. И ничего больше. И это на там каких-то минимальных самых настройках. Вот, о том, что может быть с FSR на средних настройках под 60 кадров, вот иногда хотя бы. Ай. Я даже не думал, что это возможно. В видеокарте хватает памяти, и, в принципе, ей хватает более-менее скорости для того, чтобы раскрыть эти настройки. FPS ниже 60, и он нестабильный. Он может опускаться до 40, но играть я могу сказать, что вполне возможно. Вот, поэтому, если кто-то обладает видеокартой RX 580, то вы точно сможете поиграть в эту игру на средних настройках в режимах FSR. Но без FSR вы тоже сможете играть, на самом деле, почти на тех же настройках, просто у вас кадров на 5-7-10 будет меньше. Я бы его не выключал на этой карте, даже Full HD, но вы можете, конечно, распорядиться по своему усмотрению. Вы посмотрите, сколько в кадре на самом деле всяких объектов, насколько красивая игра смотрится. Сколько здесь разных красок, травы и всего остального. Я думаю, на этом пора заканчивать. С вами был Антон. Всем счастливо!